Вже стільки літ, і стільки зим, як від гримів той бій кривавий, вони ж ще там, на полі слави, у клін'єм, мертвим і живим. Спасибі вам, сивоголові вітчизни матері, сини. Немає правди у війни, вона лиш в мирі та любові. Зупинись, прислухайся на мить, кричать з вогню і мати, і дитина. Хай буде мир. Хай більше не горить у пеклі він твоє життя, людина. Вітаю вас, друзі, на культурному просторі, який присвячений не просто талановитим і творчим людям, а талановитим і творчим людям, життя яких опалила війна. Нам, поколінням, які зросли у мирні часи, ніколи не зрозуміти, що відчували ті, хто бачив смерть своїх батьків, дітей, друзів, хто протистояв холоду голоду, вічаю, не знаючи чи настане завтра. Ми можемо лише захоплюватися мужністю, хоробрістю і патріотичністю всіх тих, хто подарував нам мирне майбутнє і бути їм вдячними за велику перемогу. Нам, дорогі Еті, позабить нельзя. Так назву Має збірка поезій, присвячена 68-й річниці перемоги, написана учасницею бойових дій Ольгою Чупрун. Її історія унікальна, адже попри те, що писала Жінка завжди, видаватися почала тільки нещодавно, завдяки незвичайному збігу обставин. Та й життя самої Ольги Чупрун заслуговує на те, що про нього написали окрему книгу. У цієї книги був би дуже сумний початок. У 1930-му батько Ольги Діомит Верещак, до речі, далекий родич Михайла Драгоманова, був заарештований та оголошений ворогом народу японським шпіоном. 25 років він мандрував усіма колами пекла, призначеними для катуржанина у радянському союзі. Так і помер, не дочекавшись реабілітації. Мати і маленька Ольга були вимушені постійно переїжджати, боячись нових переслідувань, перебиватися з хліба на воду. Аж доки дівчинка Ольга не написала розпачливого листа товаришу Сталіну, де попросила або дати їм спокій, або розстріляти і її, доньку ворога народу. Хто зна, до чиїх рук потрапив той лист, але родину розшукали, дали житло і роботу. А Ольга продовжила нормальне навчання. Згодом її навіть зробили комсоргом. Велика вітчизняна війна застала пані Ольгу у Москві, першокурсницею Інституту літератури, філософії та історії Міфлі. Смілива, молода і відчайдушна Ольга природно у перший же день пішла до військомату добровольцем. В роки війни значить, мені прийшлося служити і в санітарному батальйоні в Санбаті, в качестві медсестри. и в авиаполку в таком же качестве медсестры, и в военном госпитале. Значит, пришлось участвовать в боях на обороне Москвы, в авиаполку, который погиб полностью, и пришлось принимать участие в Вяземской операции. Операции, о которой долго не говорили, вот по существу дела, только последние два года э, открыты архивы и судьба многих десятков тысяч советских людей, в частности э, вооруженных сил э, в этой операции. Под Москвой зимой 1941 года. Я обморозила ноги. И в дальнейшем так получилось, что я уже работала с, с конца 42 -го года, в начале 43-го года в тыловом госпитале 354, который располагался в городе Свердловске, в Екатеринбурге. Тепер важко собі уявити, через що доводилося проходити тодішнім іще геть зеленим дівчатам медсестрам, що відчували вони щодня, бачачи чужу смерть, щодня по шию у багнюці і крові, коли несли на своїх тендітних плечах важко поранених, і розуміли, що їхні зусилля певно марні. Деякі картини, побачені на фронті, переслідують Ольгу Діомидівну і по сей день. Якот напад на Санпотях, потях что виз из обложенной вязмы 13 километров мы от Вязмы отъехали а там э, железнодорожный э, развилок значит одна линия шла со стороны белоруссии а другая со стороны вязьмы вот они там объединялись на э, переезде и должны были значит два поезда один за другим идти из белоруссии шел поезд наполнены эвакуированными детьми из детских садов, и других каких-то детских учреждений Минска. Значит, там часть была и родителей. В общем, поезд был забит до отказа. А с другой стороны, значит, к этому развилку подвигается большой санитарный поезд, наполненный тяжелыми ранеными. Потому что задача была вывести тех, кто мог. И те, они добирались как-то своим ходом. Но была масса раненых, тяжелых, животы, полостные ранения, руки, ноги и так далее. На носилках, госпиталь для этого был специально, поезд, состав поезда подготовлен. Вот с, такими, с такой загрузкой на этом развелке должны были встретиться два поезда. И вот этот момент усекли немецкие штурмовики. И это было примерно где-то около трех часов дня, летний день еще, знаете, во всей своей красе еще хлеба были не скошены, некому было косить. Значит, вот на этой развилке идут как бы параллельно очень близко два этих состава. И лучшей мишени для немцев не было. Вот налетела группа штурмовиков при ясном небе, при ясном солнце и начали бомбить. Трудно сказать, это было первое, в общем-то, боевое крещение по-настоящему. Трудно было сказать, что мы чувствовали. Все полетело, все взрывалось. Вагоны были, но это трудно передать. У меня всегда это стоит картина перед глазами. Когда в одном и в другом составе вагоны наезжали друг на друга, становились на дыбы, буквально в смысле этого слова. Ломались, трещали. Значит, из вагонов выпадало месиво. Это были и дети, это были наши раненые. Ну, это вам это трудно передать. Вот так. Значит, ну что ж, разбили, разбомбили, улетели. Вот стали выползать кто-то из-под вагона, кто-то еще откуда-то там из-под насыпи. Кого-то вытаскивать из земли пришлось. Ну, собралось нас около девяти человек. Значит, пошли до лежа лежащие станции, уже не к Вязьме, а вперед по железнодорожному разбитому полотну. Там нас подобрали. Ну, отправили э, в Москву. Вот в таком виде, значит, ост эти остатки людей добрались там, нас расформировали. Вот, вот это одно из самых первых выступлений. Ну, очень долго, я вам скажу, я да и да, даже сейчас я не могу вспоминать об этом. У меня это, эти кошмары стоят у меня, этот кошмар, вернее, у, у меня стоит, ну как это фотографии, это фотографировался и, видимо, до смерти будет стоять. Цей жалкий эпизод покладано в основу одного из виршев Ольги Диомедиевны. Взагалі, писати вірші вона почала ще зі школи. До війни її друкували у доволі серйозних, як на той час, журналах. У цьому молодій поетесі навіть сприяв Василь Лебедєв Кумач, той самий, хто згодом створив потрясаючий гімн перемоги Священна війна. Видатний каскар і збирач уральського фольклору Павло Бажов. Та після війни пані Ольга закинула цю, як їй здавалося, несерйозну справу, і занурилася у науку. А втім, власного серця не обдуриш. Гляди й опиниться, черговий листочок із поезіями-сповідями у товстій папці. Так би вони й припадали пилом у дальній шухляді чи серед книжок, аби не дієва натура чоловіка пані Ольги Миколи Чупруна. И в один прекрасный момент, когда я ушла из дома к дочке по каким-то вопросам, а ему нужно было достать срочно фотографии, он искал какую-то фотографию, он полез в мой стол значит у нас не все открыто и у него есть свой стол у меня есть свой стол потому что у нас ну, лекции научная работа и на одном столе нам тесно невозможно каждый имеет свое рабочее место в семье в доме в квартире породу деятельности. Ну вот он открыл в поисках этой фотографии, открывает ящик стола, видит, значит, такая папка какая-то, потрепанная с каким-то мотлохом, открыл, читает стихотворение, рукой моей написанные, листает дальше, еще, дальше больше. Ну, там было примерно 800 стихотворений накопилось. И когда я пришла домой после дочки, он задает вопрос, что же это такое. Ну, я ему рассказываю, что это такое. Пришлось уже говорить, что вот так вот. Ну, чего ж ты не говорила? Ну, ну это, это же как же ты к этому отнесешься? Ни дочки, не, никто не знал. Ну уж тем более, что на работе. Приголомшений романтичними, пристрасними і такими щирими віршами власної дружини Микола Йосипович вирішив за будь що видати збірку. Задля цього пенсіонер залюбки освоїв комп'ютер і програми для первинної верстки матеріалу. І навіть створив простенький сайт, присвячений творчості своєї дружини. Він же став і головним редактором та упорядником майбутніх книг. А їх тепер у пані Ольги вже чотири. Збірки тематично різні. Тут є романтичні пригоди та прощання із юністю цілого покоління, ратні подвиги медсестер і солдат у роки Великої Вітчизняної. А ще списана з власного досвіду трагічна доля політка торжан, їхніх обездолених сімей. Стихи мої видорогі, як діти. І я за вас в великому відповіді. И вот, выпуская свет, волнуюсь вместе, вместе с вами, как встретит мир с тетрадку со стихами. Вот такое стихотворение это уже было после того, как вышел первый сборник. А дальше пошли отзывы. Отзывы от разных людей, незнакомых и знакомых, удивленные и неудивленные, так сказать. Но каждый что-то находил свое в этих стихах. А самое интересное, что меня поразило, что несмотря на из Свердловска, шли, из Екатеринбурга шли, шли отзывы, шли из Полтавы где-то отзывы, из Днепропетровска, с разных мест каким-то образом люди нас ну, доставали. Но самое интересное, что во всех этих отзывах вот люди говорили какие-то общие фразы. Хотя... Они друг с другом не были знакомы. Отсюда я могла сделать вывод, что эти стихи ну, определенную категорию людей затрагивают. Как говорится, берут за душу. Хотя, может быть, кто-то скажет, что там и форма не совсем удачна, может быть, несовершенна, может быть, где-то там какие-то передержки есть. Но когда люди читают, этого не замечают. Катаржане! а таких немало и в Полтаве, которые доживают свой век, они пишут. Фронтовиков волнуют, особенно женщин, женские судьбы, не находят что-то общее. Молодежь, как это ни странно, значит, удивляется, как это можно 67 лет прожить вместе. Это что вот, бывая в сельхозакадемии, с ребятами в группе, значит, читали мы стихи, и они читали эти стихи. Стихи, ну, их, скажем, из всего-то, именно любовная лирика заинтересовала. И вот они мне, да как же это так, это столько, это же целая жизнь. Вот, вот они, значит, никакого разнообразия. Вот так. Для них это удивительно. Понимаете, вот такие динозавры живут, и вроде и вам не скучно, вместе. Я говорю, нет, мы вообще не можем друг без друга. Мы уже две половинки. На жаль, зир уже подводит пани Ольгу. Тож мы попросили прочитать ей вірші человека. Я готова кров тебе отдать. Я не знаю сутки или неделю, потерявши счет ночам и дням, в наспех расположенных палатках перевязываем раненых солдат. Руки, ноги, мар его из крови, Не хватает ваты и бинтов. А хирург сурово сдвинул бровь ждет, Он к операции готов. Я стою, пьянее от наркоза, От того, что третью ночь не спим. Мой ровесник, Ваня Каракозов, смерти мы тебе не отдадим. Слишком много потерял ты крови, И тускнеет неоживший взгляд. Ты уже не ощущаешь боли, я готова кровь тебе отдать. Как теряли трудным счет. За мы... Слезы матерей. Капает слезы на, скарте, на скатерть, Расходится белым пятном. Горькие слезы старой матери Видит лишь месяц в окно. Что вспоминает старая женщина? Далекую юность, войну? Или письмо, что хранило так бережно сына, погибшего в страшном бою? Сколько таких матерей одиноких плачет на грешной земле, их бы согреть не словами высокими, а просто заботой, участием в судьбе. надев ордена и медали, шагают в строю ветераны. Пускай посидевшими стали, но души все так же сильны. Шагают как будто в атаку, как будто в последнюю битву, но смотрят глаза их без страха, сердца постарев не разбиты. Последний рубеж самый трудный, итоги подводятся строго и сделать еще надо много, а время так быстро летит. Вы гордо покинете землю, оттянуть ваш подвиг потомки, безвестными будут подонки, что подвиг ваш ратный чернят. Идут ветераны колонной, пускай их ряды и не стройны, идут, чтобы венки возложить и память погибших почтить. А вечный огонь – это память о том, что никто не забыт.